Всем привет! Сегодня получена очередная посылочка из Китая. Здесь должно быть два зарядных устройства для айфона, 1-амперных. Да, вот они, два зарядки. Должно быть видно. Сейчас. 1 ампер. Made in China. Стоимость данных зарядок 99 центов. Вот. По $1, считай. Сейчас посмотрим, работают они или нет. Включаю первую. Все нормально. Это вторая. Тоже все нормально. По-моему, очень неплохой. За $1 такая зарядочка простая, везде как бы удобно. Что мне нравится, у меня перед этим были зарядки более квадратные, такие, они менее удобные. Эти неубиваемые. И у квадратных ломается вот эта часть. Где-то их немножко они, то есть здесь не очень как бы плотно. А здесь более плотное. Ребро вот идет, тут много ребер, сам пластик более плотный и неубиваемые практически вот эти вот зарядки. Я их протестирую, сколько по времени они заряжаются. У меня есть оригинальные 1-амперные и 2-амперные тайпэды. Протестирую, действительно ли 1 ампер. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на наш канал. Будет еще много всяких, еще в пути много всяких посылок.